1 мая что там происходит а там приезжают делегации они а ага, приветствуют значит 1 мая мы перекрыли Тверскую с флагом Германии Украины Значит встречу выходящей с вот, Первомайской демонстрации в Красной осени в Толпе. Ну в общем это тоже много где показывали угу. вот, Соответственно сейчас я приезжала на выборы была аккредитована от первого национального украинского телевидения, mm -hmm. может быть, единственная из москвичей, потому что у нас там с наблюдательской аккредитацией были всякие проблемы, mm -hmm. там, если вы знаете. Ну вот, соответственно, пришлось остаться, конечно, после выборов до инаугурации, чтобы... То есть вы в Украине до выборов сейчас, да? Да, да, да. Mm -hmm. Понятно. 23-го, собственно говоря вот это у нас Владимир Малышев, наш посол гражданского общества России на Майдане. Он, правда, уже уволил. Приятно познакомиться. Меня зовут Алла, Галя, Люба. Это мы представляем обще... да, общественный портал для общественных организаций домашних войск. Поэтому мы как бы очень рады видеть общественников России здесь. Скажите, пожалуйста, у вас ну, как бы, хорошие вот, какие да, Раз, конечно. Без проблем, да, да у меня впечатление, что э, люди я счастливы, заважали, вот по крайней мере, мере все, которые здесь, И людей много. И я поймала себя на мысли, что я им вот, по-хорошему завидую, завидую Потому что я все-таки несколько чужая на этом, на этом празднике жизни, победившего Майдана. Потому что в любом случае президент Порошенко уже, а, пришел к власти с помощью Майдана однозначно, да. И, в общем, для меня несколько странно, конечно, что а, но сейчас уже как бы все считают, что он не придет на эту возобновленную сцену, не придет на Майдан сказать Майдану спасибо, но ну, там, соответственно, нужно что-то обещать. Да, Тут да, что вопрос не спасибо, ну, а давай, вопрос... Давайте как да, какое-то какое понимание. Вот, Закрыть какую-то страницу. Вот, вот мне это, ну, вот это вот, ну, несколько обидно в какой-то мере, конечно. Тем не менее, он делает много важных действенных заявлений. А то, по новых проводится. Надо было делать еще с того момента, когда в Крым полезли в Крым а то, зеленые человечки от господина Крослера. соответственно, надо было, конечно, начинать, а то там сразу жестко, не бросать украинских военных, которые там происходит до слайвы. Но ну, вот Крым удалось э, нашему нелегитимному оттяпать по методу «Гоп-стоп», как я это называю, совершенно вот так, воспользовавшись революционной ситуацией. на самом деле, в общем, сейчас нужно, конечно, вам сохранить Мягкий, то, что, что, что есть. На самом деле мы очень хотим, чтобы вы понимаете, мы решим, чтобы у вас все получилось. Я не знаю когда, но через где лет, через нас есть общественники. знаете, мы сейчас действуем просто по принципу, ну, я в частности, по принципу «делай, что должно, и будь, что будет». Вот понимаете, сейчас сделать ничего глобального нельзя. Наши Майданы, которые начинались, разогнали на болотной, жестко, путем спровоцированных, естественно, ОМОНом и ментами массовых беспорядков. Потом разогнали мирный студенческий как бы, там, прообраз Майдана. А... Купая Бай если да, не да, Тоже просто свинтили и разогнали. Просто разница в том, что в Украине после первого студенческого разгона на Майдане был миллион, да. да. а у нас вот свинтили и все. Понимаете, с тех пор много было разных сливок протеста. Сейчас это все невозможно, сейчас просто видят все. У нас 37 год в России, полицейское государство. Под нас придумали закончик, Чёрный если ловый. не ошибаюсь, 212 УК. Не помню, там. протестов? Как. Да, Значит, теперь в случае участия более двух раз в течение полугода в несанкционированных акциях уголовный срок до пяти лет. Так что весь протест в России, в общем, сушат сухари уже. Они приняли этот закончик в первом чтении, я думаю, довольно быстро примут во втором и в третьем. И, ну, готовы к тому, что нас могут посадить в любой момент. А, опять так же просто спровоцировав во время одиночного пакета или в санкционированном загоне, как было когда-то на 8 марта в Новофушкинской сфере, просто mm -hmm. спровоцировать какие-то опять беспорядки, просто всех активистов... выходи, я ухожу". Сейчас все идет вот к у нас в России. Поэтому я говорю, вот вас, моя зависть, как бы, ну я не совсем чужая на этом празднике жизни, совсем чужая, поддерживала Майдан. Там, не, ну вы и сейчас и так здесь, далее, это да. уже о многом говорит. Но, но тем не менее, в общем, мне придется возвращаться туда. У меня там четверо детей, ну трое из них маленьких. Вот, и сейчас, ну, нет возможности. У меня дети вот, Сейчас их эвакуировать uh -huh. я их могу, к сожалению. Ну и я абсолютно уверена, что меня снова свинтят это как было два раза, когда я возвращалась с Майдана. Там обыски, да, он еще все это меня ждет. Вот, но тем не менее, естественно, я вернусь. Ну и вот на самом деле, как бы я понимаю, что, что грозит всем нам. И я очень беспокоюсь за своих детей прежде всего. Вот как сказала наша известная правозащитница из ОНК Анна Каретникова. Она значит, сказала, чем меньше здесь нас останется, тем больше здесь да. вот этих кремлевских, да. да Поэтому, значит, это тоже вот я сейчас вот так вот разрываюсь вот, между всеми этими факторами, и на самом деле вот, как бы, нет у меня еще такого понимания, такого этапа, чтобы... Вот, вот как вот у есть здесь сейчас, понимаете, mm -hmm. здесь в любом случае уже легитимный законно избранный президент, который будет спрашивать э, из тех, кто э, там, кто на войне, кто защищает Юго-Восток и так далее, который будет, значит, уже совершенно на законных основаниях восстанавливать мирную жизнь, единую Украину yeah. и прочее, да. У нас такого этого ничего нет, такого понимания нет, мы продолжаем оставаться в, этой, в этом состоянии полицейского тоталитарного государства, диктатуры, одного э, отморозка, нелегитимного, абсолютно сурпированного Кремль Кремля путем там, этих чуровских выборов, глазовых, скажем так. Ну, в общем, так. Здесь выборы, ну, я хотела, мы посетили примерно 10 участков э, там, по Киеву и на отрай, на Левом берегу, мы ездили с дипломатами, с литовскими. Мы подружились, рассказали, кто мы, что мы, Московская сотня, Комитет Солидарности с Майданом там, и так далее. И а, они нас взяли с собой там, тоже наблюдать за выборами. Были везде толпы. Все это вот, что у нас сейчас идет, это вот э, дезинформация из зомбоящика и так далее, из российского э, телевидения. Там. Какие-то вбросы, какие-то бюллетени, какие там нафиг сбросы. Там просто вот просто вообще люди стояли. Э, в общем, было достаточно жарко. Э, стояли там на улице, полностью ну, да, забиты все помещения. Были, да. Где там было, как там было вообще сброс какой-то организовать? Открытые вот эти вот везде ящики, все их видно, они прозрачные со всех сторон. Мы все это подходили, снимали. Ну и соответственно, все это опять же, чувств, выборы честные, с людьми мы разговаривали все говорили, даже те, которые что вот в другой ситуации я бы проголосовал не за Порошенко. Но сейчас мы обязаны просто консолидироваться. Совет. Да, и нам нужен человек, который будет избран большинством, который сможет что-то реально как бы, привести страну в порядок. И, то есть, Значит, ну не место для личных вкусов, нельзя оставлять все это до второго тура, Потому что наш господин Путлер до второго тура еще может наворотить разные там делов и так далее. И все вот люди говорили, что сейчас мы должны консолидироваться и как бы выбрать в первом туре президента. И так все и вышло. И дай бог слава Украине.